Основные причины сквозняков с оконного блока, а также сырости в районе подоконника. Первым и важным фактором является лента герлен, которую необходимо клеить по ГОСТу. Здесь, как мы видим, она у нас проклеена, но она сделана с нарушениями технологий. Основные из нарушений является это то, что мастера не сделали внахлёст одну ленту с другой. И у нас образовался такой вот узел, где в дальнейшем может образовываться у нас как влага, конденсат, так и сквозняки с улицы вовнутрь дома.